Здравствуйте, я Николай Смирнов, исполняю песни собственного сочинения. Кто захочет их сделать профессионально, буду очень рад. Песня «Сказка про щуку». На реке поймал зимой щуку говорящую, самодельную блесной, золотом блестящую. Упирался, жил и рвал, крупная зараза, матом чувства выражал, вытащил мне сразу. Можно двигаться домой, хороша жареха. Нынче угощусь сухой, жирная дуреха. Вдруг щука говорит, отпусти на волю, обустрою твой быт, сказкой жизнь устрою. Будешь, как Емеля, на печи валяться, что угодно пожелай, будет исполняться. Заклинание узнал, отпустил зубастую, сразу печь заказал, отдыхаю, царствую. Денег куры не клюют, в роскоши купаюсь, я забыл праведный труд, ленью занимаюсь, ем икру, растолстел, в дверь не убираюсь, от безделья одурел, за халяву маюсь. Скукота, сказкой жить, на печи валяться, дармощинку любить, в роскоши купаться. Щучью жизнь отвратил, радость получаю, лень трудом победил, песни сочиняю.